Потребляя разного рода культурный контент, сложно не обратить внимание на некоторую структурную закономерность, кочующую из сюжета в сюжет, а именно правило трех. Это может быть 3 волшебных артефакта, 3 божества, 3 мира, 3 воюющих государства и, естественно, команда из 3 героев. И тут даже особо напрягаться не надо, чтобы найти подходящие примеры. Для наглядности возьму самые популярные и всеми любимые троицы. Это Наруто Саски Сакура, Эрен Микаса Армин, Аска Рэй и Синзи, Муген Зин и Фу и само собой разумеющийся Гадс, Гриффит и Каска. А ведь такой список можно было бы продолжать бесконечно долго, так как это настолько устоявшийся художественный прием, что уже представляет из себя фундамент для написания истории. Причем зачастую именно героической, в которой персонажам предстоит пройти путь, на котором они столкнутся со своими главными страхами, одолеют их и станут сильнее. И если отбросить оболочку и некоторые условности и оставить только саму суть, то получается, что одни и те же типажи героев появляются в огромном многообразии произведений, практически ничем между собой не связанных. Один герой всегда дерзкий и вспыльчивый, идущий на поводу своих эмоций, второй хладнокровный и рассудительный, и в некотором роде одаренный, а третий нейтральный, мягкий и спокойный. И по ходу выявления подобной тенденции начинаешь задаваться вопросами: откуда у этого тропа растут ноги, для чего команды формируют именно героическое трио, и почему этот художественный прием настолько явно находит свое отражение именно в аниме. Чтобы получить ответы на заданные вопросы, стоит разобраться в такой сложной структуре последовательно. И для начала нам предстоит прибегнуть к такой массивной и фундаментальной системе построения сюжета, как правило трех, которая скрывает за собой множество нюансов, благодаря которым сюжет работает именно так, как того ожидает зритель. Ведь мы уже в некотором роде привыкли к тройке чего-либо и воспринимаем такую формацию как вполне логичную и устоявшуюся, при этом не имея за этим никакой логической подоплеки. Хоть в действительности она есть, так как набор из 3 элементов является минимальным для составления какой-либо комбинации, говоря проще, определенного паттерна, внутри которого мы можем перемешивать звенья каким-либо удобным способом, тем самым создавая некоторое простейшее разнообразие. И благодаря чему система из 3 составных частей является наиболее сбалансированной, так как имея минимальное количество средств способна создавать необходимую сюжету динамику. Хочется, конечно, добавить немного безумия в этот разговор и напомнить, что мы живем в трехмерном пространстве, в котором минимальное количество точек опоры для устойчивого положения — это именно 3. Так что тройка куда более фундаментальное число, чем может показаться. Но обойдемся, пожалуй, без поиска глубинного смысла и поговорим о том, что можно прощупать и понять на практике. Основная необходимость в правиле 3 как инструмента нарратива заключается в том, что мы сами в качестве зрителя уже подсознательно готовы к подобной конструкции и воспринимаем ее как максимально убедительную. Например, когда главный герой желает достигнуть какой-либо цели, перед этим он попросту обязан потерпеть неудачу, или же, говоря иначе, пройти испытание, так как в ином случае его награда будет попросту незаслуженной. Но и одного провала недостаточно, ведь мы должны проследить некоторую закономерность его попыток, по ходу которых увидим его старания и искреннее стремление. И вот как только такая закономерность станет явной, только тогда герой заслуженно достигнет своей цели. Получается, что минимальное количество испытаний или неудач для составления такой закономерности — это 2, и только на 3-й его ждет успех. Подобную трактовку не обязательно воспринимать буквально как полноценное испытание, это может быть попросту уже классическая сцена, во время которой герой в полете пытается поймать какой-либо предмет, и с каждой попыткой шансы на успех становятся все меньше и меньше. Но в конечном счете, когда уже прощупывается определенная закономерность неудач, у него все-таки получается достигнуть желаемого. А вот если бы у него это получилось сразу же или всего лишь со 2-й попытки, то у нас сложилось бы впечатление, что это скорее просто удачное стечение обстоятельств, а не награда за усилия. При этом подобная формула работает ровным счетом и наоборот. Если у героя дважды что-то идеально получается, то это означает лишь то, что в следующий раз его ждет неминуемый провал. И именно благодаря такой прелюдии его неудача будет иметь как и для него, так и для нас особо сильную значимость. И получается, что паттерн из 3 событий, действий или условий — это некоторая необходимость для убедительного функционирования сюжета. Но при чем же здесь троица героев, если подобный троп не особо вписывается в эту систему? Ведь минимальная единица для того, чтобы сюжет работал, это всего лишь один герой. Тут все куда более неоднозначно, чем какая-то простая функциональная условность. Сам по себе троп героического трио в англоговорящей среде носит название Power Trio, судя по всему, по аналогии с форматом рок-групп, в состав которых входит басист, гитарист и барабанщик. У нас же такой троп больше известен как Золотое Трио, и берет он свое начало из серии книг о Гарри Поттере. И в принципе, отталкиваясь от одного лишь примера с рок-группой, некоторая часть информации уже становится понятной. Ведь участники такого коллектива хоть и являются полноценными личностями со своими персональными наборами качеств и умений, но лишь объединив свои силы, у них получается в полной мере реализовать весь свой потенциал.
Подобный формат известен еще и из фэнтези, где классическая команда состоит из воина, мага и воришки. И зачастую такие троицы можно свести до какого-то абсолютного минимума, оставив за каждым участником по одной ярко выраженной характеристике. Как, например, сильный, умный и ловкий. Говоря проще, между героями Power Trio распределены какие-либо качества, умения или способности, поместив которые лишь в одного персонажа, на выходе получился бы всемогущий и оттого неубедительный сверхчеловек. Ведь именно взаимодействие между героями, их слабости и умение работать в команде делает их притягательными и по-настоящему живыми. Но тут закономерно можно возразить, а почему же тогда именно 3, а не 2 или 4 или даже 8? Ведь способности, умения и прочие отличительные черты можно распределить между, например, двух героев, и в итоге у каждого так или иначе будет своя слабая сторона. А если же героев будет 4, то их команда будет мощнее, разнообразнее и интереснее. И вот тут в дело вступает та химия, которую генерирует взаимодействие между персонажами. Если брать как пример команду из 2 человек, то между ними можно образовать всего лишь одну дружескую, любовную или любую другую социальную связь. И это очень узкий простор для создания какого-либо разнообразия. Но в то же время, если взять 4 героев, то между ними образуется уже целых 6 социальных связей, что оказывается ощутимым перегрузом. Как и для автора, которому следует эти связи лаконично и интересно передать, так и для зрителя, которому нужно все это считать и прочувствовать. А вот 3 персонажа — это идеально сбалансированный тандем, образующий всего 3 связи, количество которых, как я уже сказал, достаточно для создания необходимой сюжету динамики. Но тут сходу можно припомнить кучу произведений, в которых команда героев состоит из куда большего количества участников, но при этом все так же идеально функционирует. Только вот стоит чуть покопаться, и мы обнаружим, что в таких коллективах работает та же самая комбинация из 3 героев, правда чуточку видоизмененная. В основном это попросту костяк 3 ключевых героев, но плюс 2 дополнительных, чуточку менее важных и обделенных вниманием. Отличный тому пример — это аниме Ковбой Бибоп, в котором основную ударную мощь составляют Спайк, Джет и Фэй. А вот Эдвард и Эйн в свою очередь уже 2 дополнительных героя, зачастую взаимодействующие исключительно друг с другом. Тут, конечно же, могут налететь несогласные и сказать, что в Ковбой Бибопе все персонажи равнозначно важны. Я с этим полностью согласен, но тут мы говорим именно о структуре подобных команд из множества участников. И вот тут мы подходим к, пожалуй, самой интересной интерпретации подобного тропа под названием фрейдистское трио. И оно, как несложно догадаться, происходит от имени Зигмунда Фрейда, согласно психоаналитической теории которого человеческая личность состоит из 3 равнозначных частей – я, сверхя и оно. Потому каждый из 3 героев является лишь проекцией одного из вышеуказанных элементов. Сверхя — это моральные установки человека, его совесть и нравственные ориентиры. То, что мотивирует человека двигаться дальше, становиться лучше и придерживаться какого-то социально правильного поведения. Говоря проще, сверхя — это идеал себя, к которому человек зачастую недосягаемо продолжает стремиться. Именно этот аспект личности человека постоянно выводит того из зоны комфорта, не давая ему застрять в одном положении. Но в противовес ему существует оно, набор неконтролируемых, порой даже низменных эмоций, чувств и желаний. Оно — это темная и пугающая часть нашей личности, которую мы каждый раз пытаемся отделить от того, что мы в действительности считаем собой. Тем не менее, оно все еще остается неотъемлемой частью сознания любого человека. И между двумя этими крайностями располагается «я», та часть человеческой личности, которую мы осознаем как «я». Это наши воспоминания, пережитый опыт и то, что определяет нашу индивидуальность. Именно «я» выступает в качестве посредника и судьи между сверх-я и оно, являясь для них постоянным местом схватки. И каждый из этих аспектов личности неотделим, так как они взаимодополняют и уравновешивают друг друга. По такому же принципу работает и художественный прием фрейдистского трио, и его для простоты можно обозначить как 2 крайности и судья. Под такую формулу, кстати, достаточно легко попадают все описанные мною в самом начале команды. Так, например, Наруто вспыльчивый, неудержимый и легко подверженный эмоциям, при этом живой и искренний. А вот Саски хладнокровный, рассудительный и очень одаренный ученик, являющийся примером как и для самого Наруто, так и для остальных учеников школы Шиноби. В некотором роде он тот самый недостижимый идеал. И именно то, что он так во всем хорош, постоянно выводит Наруто из себя. А вот между ними на протяжении всей истории находится Сакура, который уравновешивает их крайне разные темпераменты. Так что если обозначить Саски как разум команды, Наруто как сердце, то получается, что Сакура ее душа, как бы малозначительной ни казалась ее роль. И аналогичным образом сосуществуют типажи героев в основной троице Атаки Титанов. Эрен чувственный, вспыльчивый и дерзкий. Микаса хладнокровная, умелая и способная.
А вот Армин мягкий, спокойный и рассудительный. И само собой то великолепное трио, расположенное у меня на превью, взаимодействует между собой точно таким же образом. И тут даже без намеков понятно, кто какую функцию выполняет. При этом сложно судить, какие же авторы намеренно используют этот прием, а у каких выходит случайно. Тем не менее, определенная тенденция прощупывается во множестве работ, и причем даже там, где, казалось бы, условных команд из 3 героев вообще нет, а главный герой попросту один. Но даже там, если пораскинуть мозгами, можно отыскать ту же самую комбинацию. Например, я был сильно удивлен, когда понял, что в недавно прочитанной мной манге «Монстр» в эпицентре истории располагается то самое фрейдистское трио. Так что из любопытства накидай мне в комментариях свои версии подобного тропа, который ты где-либо встречал. Посмотрим, в каких еще неожиданных местах скрывается подобный художественный прием. А вот что меня при изучении данной темы удивило, так это то, что в современной культуре троп команды из 3 героев наиболее жирным образом встречается именно в аниме. И тогда возникает вопрос, а почему именно здесь? Никакой действительно внятной причины я не обнаружил, и как мне кажется, дело в том, что популярное аниме повествует преимущественно о пути становления героя. Ведь помимо того, чтобы развлекать зрителя, такие истории также носят и воспитательно-поучительный характер, а потому должны содержать в себе некоторую мораль. Для этого в них помимо условного главного героя располагаются персонажи с абсолютно полярной друг для друга точкой зрения. Таким образом, зритель, во-первых, всегда имеет того, с кем он сможет себя соотнести, и того, на кого он будет равняться, а во-вторых, по мере того, как разные персонажи находят между собой общий язык и приходят к гармонии, таким же образом зритель находит ответы на личные для него вопросы. Особенно хорошо и явно это ощущается в сёнэнах, которые буквально являются современной адаптацией мономифа, то есть пути героя. Я бы об этом рассказал поподробнее, но уже в следующий раз, если подобный формат рассуждения вообще зайдет. Комбинации из 3 героев — это многообразие мнений, позиций, взглядов и моделей поведения. Такие персонажи позволяют зрителю взглянуть на одну и ту же ситуацию под несколькими углами, тем самым давая тому выбрать, как ему кажется, наиболее верную точку зрения. На практике правило 3 куда более сложная и фундаментальная вещь, чем я успел рассказать, но тем не менее стоит пояснить, что это не буквально правило и нерушимая истина, а лишь проверенная тысячелетиями тропа, благодаря которой, имея минимум героев, минимум событий и минимум действий, получится написать работающую и понятную всем историю, тем более с вложенным в нее посылом. При этом талантливый и способный автор, опираясь на подобные уже знакомые всем зрителям штампы, способен запросто вывести нас на новые эмоции, намеренно эти шаблоны избегая. Такой прием на умном языке носит название субверсия. Например, как мы уже выяснили, для того, чтобы герой заслуженно достиг своей цели, ему предстоит дважды испытать неудачу. Но ведь при таком раскладе мы уже подсознательно понимаем, что вот на 3-й раз ему точно повезет, а потому уже не испытываем должного напряжения. А что если на эту попытку у него ничего не выйдет? Вот вам и пример субверсии. Аналогичная ситуация и с фрейдистским трио. Это не какая-то постоянная величина, а вполне гибкая и легко меняющаяся форма, внутри которой герои постоянно обмениваются ролями, благодаря чему происходит развитие одного героя и условное падение другого. Потому даже будучи всем понятным и может быть даже любимым тропом, команда из 3 героев не такой уж и простой прием. Ведь при особом желании всегда можно выкрутиться даже из самой шаблонной ситуации. Правило 3 — это лишь определенная сюжетная ритмика, условности, в некотором роде гайд по тому, как писать историю и как ее понимать. И разбираясь в том, как устроена структура повествования, ты постепенно научишься понимать, почему одни простые истории так хорошо функционируют, а другие при всем желании не могут. В общем, надеюсь, что это видео показалось тебе информативным, ты открыл для себя что-то новое и чуть больше стал ценить участие Сакуры в истории Наруто. Ну а если хочешь больше подобных видео про тропы, структуру произведения, мономиф и другие умные слова, то знай, что от тебя требуется сделать. На этом пока что все. Не забывай писать про найденные тобой фрейдистские трио, смотреть другие мои видео, а также тыкать на ссылки в описании. Ну а пока.